Николай Гайтукиев, ветеран Великой Отечественной, полковник, связист 680-го стрелкового полка. Сталинградская битва, в которой он принял активное участие, была переломным моментом в ходе всей войны. Именно тогда фашисты потеряли стратегическую инициативу. Полностью участник Сталинградской битвы. После Сталинградской битвы освобождал Россию, российскую территорию, потом польскую территорию. Польшу тоже освободил я. Вышли на немецкую территорию, где был я ранен. Ровно 75 лет назад началась стратегическая операция советских войск под названием «Кольцо». Она сыграла решающую роль в освобождении Сталинграда от немецких фашистов. Силами Донского фронта под командованием генерала Константина Рокоссовского были разгромлены 22 дивизии противника, а также около 160 частей усиления из 6-й полевой и 4-й танковой армии вермахта. В плен сдалось 113 тысяч человек, из них 2500 офицеров, 24 генерала и 1 генерал-фельдмаршал. О долгожданной победе ветеран Гайтукиев узнал, находясь в госпитале. Узнал от всех, когда народ радовался, я в госпитале находился. И вот это вот узнал от народа. Имена доблестных воинов Ингушетии, защитников Сталинграда, увековечены на стеле на Мамаевом кургане. Около сотни человек, наши земляки, героически погибшие в битве на Волге. К списку имен за последний год добавилось еще 3. Это Исмаил Аушев, Ахмед Лянов и Башир Кастуев. В числе тех, кто ценой собственной жизни стояли на защите Волжского рубежа, был и Исраил Талдеев. Ветерана уже нет в живых, однако память о нем незыблема. Первый тяжелый бой с неприятелем он принял, находясь в составе 94-го минометного полка. Их атаковали с воздуха стремительно и неожиданно. Батальон был полностью разбит, выжили только несколько человек, а вот сохранить в целостности все единицы артиллерии не удалось. Техники полностью целый орудие дачи орудие дает патроны, хама юхту целый шайл ям хая. В той битве на Волге, проходившей 17 июля 1942 года по 2 февраля 1943 и ставшей впоследствии одной из ярчайших героических страниц в истории страны, на защиту города встало более 17 тысяч советских солдат, в том числе и 800 выходцев из Ингушетии. В Сталинградской битве, длившейся 200 дней и ночей, советские воины сражались в городе за каждый дом, улицу и квартал, проявляя невиданную стойкость, мужество и отвагу. Эта битва положила начало коренному перелому как в Великой Отечественной, так и во всей Второй мировой войне. 19 ноября Красная армия перешла в наступление. Войска Юго-Западного и Сталинградского фронтов встретились. 6-я армия Паулюса обречена. Запасы топлива, боеприпасов и техники на исходе. 30-градусный мороз. 31 января 43-го Паулюс и его армия капитулировали. У стен сталелитейного цеха тракторного завода дали залп. Это был последний и победный залп Сталинградской битвы. Кроме тех, чьи имена увековечены на Мамаевом кургане, в Сталинградской битве участвовали сотни ингушей, в их числе и Магомед Албагачиев. Вдова ветерана Тамара о боевом пути супруга практически ничего не знает. О пройденных испытаниях он никогда не любил рассказывать. Известно, что в одном из сражений у села Анастасиевка под Ростовом-на-Дону Магомед был сильно ранен. С поля боя его вынес Магомед Чатчаев. Впоследствии видный государственный деятель Карачаево-Черкесии и депутат Верховного Совета СССР, а на тот момент комиссар кавалерийского полка. Раны войны долго не заживали. Магомеда Албагачиева не стало в 1970 году. Ушел из жизни ветеран после продолжительной болезни. Его имя вместе со многими другими на вечную память вписано в мемориальную плиту на территории историко-мемориального музея-заповедника в Волгограде. Мадина Пугоева, Новости 24.